добрый день. Мы находимся на Стамбуле. Погода, как слышите, ветер дует очень сильно. Короче, пришли позагорать. Ветер сильный, песок в глаза дует. Жара. Вон с нами манюньки кричат Железный порт. С утра буки уже в кабачках. Не могут собраться с мыслями. Так что, смотрите, вот происходит. Людей на пляже слишком много, видите. Волны здоровые. Катамаранщики уже все ушли, повольнялись. Короче, зарплату не хотят получать. Все, поехали по домам мыть ноги и спать. Так что вечер был хороший вчера. Отдохнули, погуляли на набережной, выпили по пару коктейлей. Цены недорогие. Короче, нормально все было. Пришли под утро спать, поспали до обеда и уже на пляж.